Всем здравствуйте, я Капель, и это мой друг, Аремин. он Ариман. И мы здесь все друзьями. И сейчас мы в Дал-Лейк, это в Сринагар, Джамму-Кашмир. Мы хотим вам приглашаем здесь, что вы здесь пойте и живете вот это хаусбот. Это называется Катисар. И это очень хорошо. Здесь человек очень хорошо. Погода очень отличная, это красивая, все красивое. Вот посмотрите, Дал-Лейк, вот это называется Шакира. И что я закончиваю мою слова, что это наша страна, Кашмир, это очень красивая страна. страна. Спасибо. Идите, пожалуйста. Спасибо.